Доброго времени суток, спасибо, что подключились, и добро пожаловать в новое видео от КПД. Сегодня мы проедемся по наркоманам, но не спешите дистанцироваться. И вы, и я, мы тоже не лучше. Мы тоже зависим от стремления к счастью. Мы гонимся за позитивом и избегаем негатива. Мы как подопытные крысы, которые гонятся за сыром и избегают электрошока. Только вот некоторые понимают и стараются выйти из подобных взаимоотношений с реальностью. Пытаются превзойти жажду удовольствий и жить свободно. А другие не понимают, не замечают крысиных бегов. Такие люди верят, что мир создан для борьбы, а наркотики для отдыха и удовольствий. Наркотики им нужны для того, чтобы как следует отдохнуть перед новым завтрашним рабочим днем. А как вы считаете, кто вы? Глава 1. Социальная игра. Первый по-настоящему удавшийся любовный или наркотический опыт определяет пристрастие на всю жизнь. Существуют разные типы тех, кто употребляет наркотики. Это может быть богатый дилетант, который лишь балуется время от времени. У него всегда достаточно денег, чтобы свалить на ривьеру и чувствовать себя в сравнительной безопасности. А еще бывают торчки, выпускники элитных школ из верхушки среднего класса. Они такие же, как и все остальные, и хороши тем, что открывают глаза своим мамам и папам на болезни нашего общества и давят на правительство, чтобы оно хоть что-то делало. Ты надеешься, ты мечтаешь, но не веришь до конца, что когда-нибудь все сбудется, как сбываются мечты героев фильмов. А когда это все же происходит, тебе хочется, чтобы все было иначе, ощутимей, реальней. А есть еще мы, ребята с улицы. Мы слишком рано познакомились с веселой жизнью. Мы все держали под контролем, ведь мы были самыми сильными. Но это невозможно. И я тому живое доказательство. В конце концов, ты все равно станешь торчком, ищущим очередную дозу, в то время, когда на землю опускаются тени. Были раньше препараты, с помощью которых мы с Анной делали наши отношения значимее и глубже. Кроме того, мы с ней, как многие в нашем кругу, изредка баловались кристаллическими метами. Каждый раз после этого я несколько дней чувствовал себя так плохо, что зарекался повторять. Но вот похмельное омерзение забывалось быстро и бесследно. Где-то я даже слышал, что именно эта особенность человеческого мозга делает нас потенциальными алкоголиками и наркоманами. Никто из нас, ни один человек не желает быть прохвостом, простофилей, а все желают своей реализации, своего восхождения к счастью, справедливости, своей мечте детства. Да вот только реализация у каждого из нас выглядит по-своему. Хотя конечный, так сказать, материальный выхлоп после самореализации у всех одинаков. Мы выглядим как бы по-настоящему счастливо, мы чувствуем счастье. Например, убийца думает, что приближается к счастью, убивая кого-то. Праведник, совершая над собой разные самоограничения, также думает, что плывет к счастью. Курильщик, алкоголик, наркоман, геймер – все они тоже идут к счастью по-своему. Но и вы, мой дорогой зритель, даже если вы еще не услышали себя в этом списке названных граждан, вы тоже идете к счастью по своему собственному пути. Эти пути закладываются с детства. Это именно то, что делает из нас человека. Но человека с разными, так сказать, знаками. В одних культурах и странах наркотики разрешены, в других нет. Почему одни наркотики государство продает официально, а другие запрещает, можно узнать только у самого государства. Мы не будем об этом говорить, это вообще не интересно. Можно только сказать, что тот, кто у руля, монетизирует какое-то одно направление человеческих радостей и называет это допустимым злом, написав на упаковке все претензии, но продолжая распространять. А то направление, которое не монетизирует, называют злостным правонарушением или аморальным деянием. И вот так они крутят-мутят еще с древних веков. Иногда им в этом помогает управляться религия. Но чаще всего они работают с крупными компаниями и мировыми брендами, с селебрити и инфлюенсерами. Короче, если ваш путь к счастью лежит через маргинальную зону в вашем государстве, у вас на пути всегда будут проблемы и стычки с властями. А если нет, то ваше удовольствие просто придется часто покупать. Ну или вам придется стать Буддой, и тогда счастье у вас уже никто не отберет. Глава 2. Во многой мудрости много печали, и умножающие познания умножают скорбь. Главная задача рекламы — это показывать людям других людей, которые сумели обмануться, и найти счастье в обладании материальными объектами. На самом деле такие обманувшиеся живут только в клипах, потому что всегда рекламируются не вещи, а простое человеческое счастье. Всегда показывают одинаково счастливых людей, только в разных случаях это счастье вызвано разными приобретениями. Поэтому человек идет в магазин не за вещами, а за этим счастьем, а его там не продают.
Мы с вами коснулись темы обогащения на человеческом движении к счастью. Но сразу скажу, что это не власти подлые или там корпорации. Подлая сама суть человека, сама его природа. Ум человека работает от плюса к минусу и наоборот. А значит, он всю жизнь проводит на эмоциональных качелях. Но вы должны сразу понимать, что ни одна внешняя плюшка не продлит ваше счастье в вечность. Ни один наркотик не дает вечный кайф. Ни одна вещь не дает бесконечную радость. Добро пожаловать в лучший из миров – нефтепродукты Франции. Все временно, все приходящее, все ненастоящее. Потому что все приходит из вашего собственного ума. Именно ваш ум делит ваш мир на полярности. На добро-зло, хорошо-плохо живу, красивый-некрасивый, бедный сейчас или богатый. Все эти слова-ярлыки вы даете миру сами. С самого рождения. Я рекламщик. Я заставляю вас мечтать о том, чем вы не сможете обладать. У нас небо всегда голубое, девчонки всегда красивые. Совершенное счастье, отретушированное с помощью фотошопа. Думаете, я делаю мир прекрасней? Я его поганю. Все временно. Любовь, искусство, планета Земля, вы, я, особенно я. Так было с самого рождения и так есть и сейчас. И потому, чтобы себя осчастливить, вам не нужно разбираться с внешним миром. Там нет счастья, там только одни материальные объекты. Вам вместо этого нужно разобраться с собственным умом. Почему умом? Да потому что если ваш ум убрать, для вас исчезнет весь ваш мир, как сон. Реальный мир мы не видим. Тот мир, который вы видите, это проекция вашего ума. Это знает любой продвинутый ученый, любой восточный мудрец, гуру и практикующий работу над сознанием медитатор. Вам, наверное, в это сложно поверить. Поэтому пока что для вас, как для новичка в жизни, единственный вариант работать с умом – это смотреть телевизор. Но который, по крайней мере, ведет ваш ум в выбранном в Голливуде направлении. Ведь если не умеешь водить машину, то воспользуйся хотя бы общественным транспортом. Этот транспорт, по крайней мере, относительно безопасный и хоть какую-то степень счастья вам принесет в вашем жизненном пути. Но у того, у кого ум без контроля, всегда будут в жизни качели. От хорошего к плохому и обратно. Только все наладилось, бжик сломалось. Снова чиним, бжик сломалось и так далее. Пока тело не состарится, не умрет, или пока весь мир не рухнет. Глава 3. Жизнь — это как падение с крыши. Жизнь — это как падение с крыши. Можешь остановиться? Нет. Можешь вернуться назад? Нет. Можешь полететь в сторону? Только в рекламе трусов для прыжка с крыши. Свобода воли заключается только в том, что ты можешь выбрать, пернуть в полете или долететь до земли. Вот по этому поводу все философы и спорят. Вообще никаких наркотиков человеку принимать не стоит, а особенно психоделиков. Что произошло? Повсюду были следы чрезмерного употребления практически всех наркотиков, известных цивилизованному человеку с 1544 года нашей эры. У человека есть мир, в котором он живет, и этого вполне ему достаточно. Человек является человеком только потому, что ничего кроме этого мира не видит. А когда вы принимаете сверхдозу ЛСД или объедаетесь мухоморами, или там видите белку, что вообще полное безобразие, вы совершаете очень рискованный поступок. Вы выходите из человеческого мира, и если бы вы только понимали, сколько невидимых глаз смотрит в этот момент на вас, вы бы никогда это не делали. А если бы вы увидели хоть малую часть тех, кто при этом на вас смотрит, вы бы просто умерли со страха. Этим действием, приемом наркотиков, вы заявляете, что вам мало быть просто человеком. Вы хотите быть кем-то другим. Но чтобы перестать быть человеком, надо умереть. Вы реально хотите умереть? Я думаю, нет, раз вы это смотрите. Похмелье — это гроза любого дурака, который сам себе под задницей поджигает сковородку. Поэтому всегда помните, чем вы потом будете расплачиваться за очередной взлет ваших качелей. Глава 4. Понимание приходит с опытом. Откуда вообще появляется желание напиться, расслабиться, принять дозу, покурить? Опять же из ума. Когда вы на своих эмоциональных качелях летите из хорошего в плохо, вам страшно. Вам хочется хорошее задержать, продлить, остаться там как можно надольше. Это нормально для вас, если вы хотите жить как средний человек с улицы.
Ну а если не хотите жить как средний человек с улицы, вам нужно делать над собой работу ежедневно. Вам нужно работать над собой до того момента, пока ваши качели не застрянут в положении 0. 0 — это не добро, не зло и даже не нейтральность. 0 — это состояние спокойного, ровного, радостного, благостного, вдохновленного пребывания в реальности. Иногда к нулевому состоянию приближаются люди под воздействием тех или иных наркотиков. Я люблю тебя, Кэрри. Я чувствую себя человеком. Или когда испытывают эйфорию от тех или иных событий, переживаний в жизни. Состояние, близкое к нулю, доступно каждому. И каждый в нем был изначально. И каждый возвращается в него перед тем, как вечером заснуть. Предсонливая фаза, в которой отсутствует ум. Вы как бы одной ногой спите, а другой еще в вашей постели. Это и есть то состояние, близкое к нулевому. Когда все тревоги дня уходят, растворяются и исчезают. Сразу существует практика перед отходом ко сну. Когда вы уже в кровати, старайтесь наблюдать за своим дыханием. Мысленно на вдохе произнесите «я», а на выдохе произнесите «есть». Тем самым вы останавливаете работу своего хаотического ума и постепенно приводите его в баланс. Хаос в вашем уме будет уменьшаться с каждым разом. Эти простые, знакомые каждому человеку слова постепенно день за днем успокаивают ваш ум и дадут вам шанс выскочить в состояние 0 навсегда. Именно в таком нулевом состоянии пребывают все великие учителя духа из нашего мира. Человек по своей природе прекрасен и велик, но он этого не осознает. Он путает себя настоящего и свою эго-личность. Именно эго-личность затягивает его по уши в страсти и проблемы этого мира, которые опять же находятся только в человеческом уме. Если ум не под вашим контролем, то вы под контролем у вашего ума. Вы развлекаете его своими делами всю вашу жизнь. Вы гоняетесь за внешними стимуляторами счастья, вместо того, чтобы активировать внутреннее состояние счастья и не быть зависимым ни от чего вообще. Сначала было общество. Полностью моделированная среда, в которой игроки управляли не придуманными анимированными героями, а абсолютно настоящими живыми людьми. Заставляли их ходить, болтать, заставляли пить и гулять. Это как, играя в консольный шутер, резко вспомнить, что ты не герой боевика, которого постоянно преследуют злодеи с разных концов света, а ты на самом деле сам игрок, который сидит за компом и которого эти так называемые злодеи даже пальцем тронуть не могут. Потому что нигде, кроме как в вымышленном компьютерном мире, их на самом деле нет. Ты, который был там, куда никто не отважился ходить, ты будешь моим богом, создатель? Наконец-то я встретил тебя. Ты не сможешь построить свой дом вновь, но я и есть твой дом. Ты живешь во мне, повелитель моего эго. Ты иллюзия. Ты не существуешь. Земля – мой свидетель. Очередной симулятор, который выведет геймерство на новый уровень щекочущей нервы неумеренности. В «Убийцах» игрок получает полный контроль над человеком из плоти и крови, участвующим в полномасштабном бою не на жизнь, а на смерть. Врагам до вас просто не дотянуться. Это вы сами, не отрываясь, играете с жаром и самоотдачей. Падаете в бездну и взлетаете до небес. Однажды Сиддхартха увидел старого музыканта, проплывающего на лодке. Он разговаривал со своими учениками. Если вы натянете струну слишком сильно, она порвется. Если натяжение будет слишком слабым, вы не сможете играть. Но если подобные разговоры не для вас, а вы за консервативную жизнь, за нормальную жизнь, жизнь как у всех, тогда, по крайней мере, введите у себя в рутине новую привычку. Старайтесь за каждым знакомым, незнакомым человеком видеть самого себя. Правда в том, что я подлец. Но я исправлюсь. Обязательно исправлюсь. Больше такого не повторится. Я очищаюсь и иду вперед, иду по прямой дороге и выбираю жизнь. Старайтесь по возможности помогать каждому, помогать себе. Будьте сострадательны, будьте любящими и не создавайте врагов. Любые склоки забывайте как можно быстрее, не носите дерьмо с собой. Старайтесь играть в мире чисто, старайтесь быть прозрачным, без злого умысла, так сказать. И пусть даже это звучит как у святош, но мне как-то пофиг. Ваша жизнь — это отражение вас самих. Поэтому протрите зеркало и живите счастливо.
Я по-прежнему верю в рай, но теперь я понимаю, искать его на земле не стоит. Ведь это не место, где ты находишься, а чувства, испытываемые в тот момент, когда ты становишься частью целого. И если этот момент наступает, он длится вечно. Ну а на сегодня все. Спасибо, что были с нами. С вами был Артем Паршуков. Увидимся. Я буду таким, как вы. Работа, семья, телеящик на полстены, стиральная машина, тачка, музыкальный центр, электрооткрывалка, здоровье, еда без холестерина, медицинская страховка, недвижимость, дом, шмотки для отдыха, костюм тройка, сделай сам, телеигры, дерьмовая жратва, дети, прогулки в парке, работа с 9 до 5, партия, гольф, мойка машины, работа, тренировка, семейная.